ее раз милиции шершнел. Буквально я хочу рассказать вам, Николай, о чем, чего я вас зову. У нас ситуация в Николаеве ахлая. Мы в мае смели руководство ГАИ, бесполезно. опять еще одну Мы сейчас полностью весь состав ГАИ Николаева выведем за штат. 300 человек практически будут освобождены, уволены и передадим все права а, вам и батальону Николаев, который будет придан в ваше распоряжение. Значит, вы не будете заниматься стандартными функциями ГАИ, вы будете обеспечить порядок на дороге. А, это все, что мне нужно. Чтобы люди почувствовали, что с этими закончились взятками, что на дорогах есть контроль, в том числе контроль против а, диверсионный в том числе контроль за движением. И после этого э, мы запускаем там патрульную службу. В Киеве она стартует 4 а там еще через 3 месяца. Вот такая задача. Окей? Вам там будут помогать, обеспечивать и э, должно быть все нормально. Ясно? Так точно. Ваш самолет. Нет. Вот это. Внимание. Нале. Во. Самолет. Шагов. Março.